50% по картам Альфа-банка. Энтерол не боится антибиотиков, способствует сохранению микрофлоры. Энтерол – принципиально другой пробиотик. Это кредит просто хит, только в Совкомбанке. Совкомбанк. Кредит наличными. Одобрение 100%. Короче, я выкатываю торт с надписью СДРВБ. Выступает артист. Прилетели пришельцы. Динозавр кричит: «Юбиляра с юбилеем!» И тут из торта вылезает медведь. Стоп. Перебор, да? Ладно, есть еще идея. Вы Выигрывайте призы в день рождения ВБ. У вас в классе новенькая. Васнецова Галина Сергеевна. Это необыкновенно одаренная девочка. Жизнь иногда выпускает жало, стирая прошлое словно вирус. И хоккеист тоже нас бежала, и на работе полнейший минус. Но наш герой не сдается, слезы утри, по жизни идет и смеется. Вот он, смотри, он самый счастливый из нас, избранный небесами. Он вам не старый баркас, а фрегат с парусами. И в чем же причина тогда? Две обычные строчки ждут его дома всегда. Его папины точки. Она родная сестра вашей одноклассницы. Даша Васнецова. Пара-пара-па-па-па. Его папины точки. Пара-пара-па-па-па. Его папины точки. 21 октября, будем 10 часов 30 минут на телеканале «Ветер». В 20 октября европейский телеканал «Ветер» сменит оформление и логотипа. Скоро будет Хэллоуин. На протяжении всей моей жизни всегда приходила мне на помощь.